В 2025 году топовым чиновникам планують підвищити зарплатню до 26%. Ой, много. Як ви в взагалі? Отрицательно. Я ставлюсь от... дуже, ну как... не отрицательно к этому отношусь, потому что уровень жизни, жизни в стране, к сожалению, невысокий. Мы понимаем, что идет война, идет, идут колоссальные средства на оборону, но зачем тратить на деньги таким чиновникам это то есть прежде всего конечно же на нашу армию на то чтобы была победа ну и если что-то остается конечно же на пенсии э, пожилым людям вот ну вот на это наверное ну конечно отрицательно очевидно потому что много стариков бедных несчастных которые получают мизерную пенсию Конечно, надо подумать о людях, прежде всего. Ну, в данный момент, естественно, на оборону, соответственно. Столько люди донатят со своих копеечных зарплат и пенсий, поэтому я думаю, что только туда. Ага, я, конечно, против этого. Мы на какую на пенсию живем? Вот нехай они поживут на ту пенсию, яка у нас. На войну э, бедным, несчастным, кого нема, кого маленькая пенсия, э, без дет... деткам без родителей. Є кому направляти. Дуже погано. Вони не мають права цього робити. Ці гроші треба перенаправити на відбудову держави. Я не знаю, це мало для них, як да, будь-який. Значить, тоді добре. А то вони слишком багато отримують. Тоді, як у нас всю життя проробила, пенсія 4 тисячі.